Меня зовут Валентина, фамилия моя Мордарен. С апреля 2009 года я езжу к батюшке Анике, окормляю семью. В это святое, тихое место, где хорошо душе. А я думаю, что мы все знаем о том, что духовное выше материального. Так вот, здесь очень хорошо душе. Я возила людей, едут темно-серые лица, черные лица, а возвращаются осветленные, одухотворенные. И я не заметила, как у меня бы стали болеть ноги. Подходил мне благословение батюшки объяснять людям, куда мы едем, формулировать правильные вопросы, чтобы получить правильный ответ. Потому что как зададим вопрос, так то и получим. И я помогала людям формулировать вопросы. И не заметила, как у меня болели ноги. Полгода я носила, у меня 35 размер ноги, а я носила 42 размер, не заметила. Еду, сопровождаю, а через полгода мне Валентина из Можайска говорит: Валечка, вот ты помогаешь людям. Понятно, тебе радостно от того, что были темные черно-серые лица, а возвращаются светлые. Но ты посмотри, у тебя ноги болят полгода, ты 42 размер, зачем носишь? Я говорю, я не могу подняться с постели, полчаса не могу. Потом ноги не могу поставить на пол, а мне сопровождать людей. Я одеваю сапоги мужа и еду сопровождать. И они меня просто заставили подойти к батюшке и попросить о помощи. Батюшка назвал мне мой грех и сказал: и не смей больше никаких примочек делать. А я действительно делала антибиотик, дибексид, примочки делала. У меня пятки были же, как у младенца, но ничего не помогало. Так вот, батюшка назвал мне мой грех, и болезнь отступила. А больше года у меня болели суставы рук. И очень сильно болели. Батюшка тоже мне назвал грех, и болезнь отступила. Я вам могу за столько времени очень много случаев рассказать. Но из всех случаев только один не согласился выполнить это — Ярков Илья. Ему должны были делать операцию на опухоль головного мозга. И они не согласились, семья не согласилась. И вот один единственный не остался. Так вот, батюшка оставляет здесь всех тех, кому нужна помощь. И удерживать – это такой наговор, такая клевета на такого человека. Я хотела бы остаться, другие бы хотели остаться здесь пожить. А батюшка не благословляет. Он благословляет только тем, кому нужна помощь. И тот, кто хотел бы убежать отсюда, здесь все открыто, двери открыты, ворота открыты были бы, но их нет, потому что нет заборов. В любую часть света вышел и ушел. Поэтому это очень страшный наговор. Вы подумайте, что с вами происходит. Значит, с вами беда, раз вы такое творите. А вы придите к нему на прием, а я вас сопровожу, я вам объясню, как говорить, как формулировать вопросы. Я вас всех сопровожу, сколько вас там человек, и всем объясню. И вы вернетесь другими, и вы поймете, что вы натворили. Но через покаяние все меняется, изменится ваша жизнь. Вы поможете себе, вашим детям, вашему будущему. Обращайтесь к отцу Михаилу, и я вас сопровожу. У тебя есть телефон, может, какой? Есть телефон. Ну, скажи телефон. Мой телефон 925 233 49 16. Зовут меня Валентина Мордарен. У вас есть автобус? Нет, просто меня просят сопроводить. Я сопровождаю. Да. А раньше с автобусом я ездила с Верочкой, с Софатини ездила, сопровождала. А сейчас мы живем с мужем на даче. А где живете? Шаховская. Волоколамская, Шаховская, Новая Рига. Ну так просят меня, я сопровождаю. Да. Что? Хорошо. Ну, потому что, вы знаете, я за столько лет, я, честно говоря, за себя забывала. Просто я восхищалась тем, какие люди... Автобус легче становился физически. Вот едем с грехами,
А возвращаемся, автобус легче физически. И все стали, я стала им объяснять. Я им стала объяснять, я говорю, вы посмотрите. Я подходила, люди, я наблюдала за ними. Лица необыкновенно красивыми становились. Голос другой меняется. Я говорю, вы потом, через 3 дня поймете, где вы были, у кого вы были. Вот. Потом, сейчас вы не осознаете, просто я вас вижу. Я вот вас вижу, какие вы были, какие вы стали. Ну, а вот верно я трактую, что здесь лечебница? Мне муж задал вопрос. Вот ты ходишь в храм, едешь в Бачкяникию. Что, для чего? Зачем это? Ну, мы брак венчанный. Я ему говорю, это лечебница, лечебница, настоящая лечебница. И даже если мы не понимаем это, со временем все равно понятно. Почему? Потому что жизнь меняется. Я привозила одну женщину, у них с сыном 8 лет духовной болезни. Он был на очень сильных транквилизаторах. И ее знакомая рассказала обо мне, что вот так вот я сопровождаю. Может, свозить, да? Сопровождаю, да, свозить. И она попросила написать только письмо. Она сказала, по возможности поехать нет. Я говорю, давайте я помогу написать письмо. Я ей помогла написать письмо, сформулировать. Письмо было у нее. Очередной раз я поехала, она говорит, Валечка, отвези мое письмо. Я говорю, я жду на авто, я говорю, уезжай, жду в Шаховскую, как хочешь, как письмо мне привези. И она таксисту попросила прислать письмо. Я батюшке передала письмо. И не ее только, 5 писем где-то, 5 или 6, отдаю письма. А батюшка мне говорит, показывает просто письма, на руку мне показывает. Вот то, что там произошло, их разлучили. А я же письма чужие не читаю, я не знаю, о ком он говорит. Их разлучили, понимаете? Поэтому такая беда случилась. Вот. И начинает рассказывать о том, а я же не знаю, кто что написал, кого разлучили. Потом до меня, даже потому что я же помогала ей письмо писать. Я говорю, батюшка, я поняла, о ком вы говорите, я поняла. Вот. И он мне рассказывает, я так понимала, что о том, что в письме. Я не могла дождаться, пока из роуминга выйдем, потому что мне долго ей рассказывать, у меня, думаю, сейчас без связи останусь. Мы в Московскую область попали, я начала рассказывать. Это тебе, слушай меня внимательно. Я поняла, что это тебе. Я ей минут 40 рассказывала. Она говорит, Валечка, послушай, моя дорогая, я не нашла то письмо, которое мы писали. Я всю ночь искала и не нашла. И у меня из головы все вышло. Я не знала, как правильно написать, как правильно сформулировать. Напишу, я понимаю, что меня не поймут. И она говорит, я просто написала, прошу вашей молитвы о спасении, помиловании моей семьи. Больше там ничего не было написано. А все, что он тебе сказал, это был наш разговор с моей родной сестрой. И в этот день я разговаривала с моей родной сестрой. И он весь наш разговор тебе рассказал. Она говорит, я тебя слушаю и плачу, а сестра рядом сидит. А я, говорит, на громкую связь поставила весь разговор. И значит, она сказала, я поняла, я теперь должна сама приехать. Она приехала когда сюда. И батюшка ей сказал, ваш сын здоров, и пусть таблеток больше не пьет. На сегодняшний момент он занимает хороший пост, работает. 8 лет он был в такой беде. Письмо было написано. Кстати, вот есть такое обвинение, что он некоторым говорит, не пейте лекарства. Но вот этот случай, это нормальный, как раз не надо было пить здесь лекарства. А вот со СПИДом я рассказывала, девочку привезла я Анну в 2015 году. Муж ей сказал, я тебя наградила СПИДом, тебе таблетки никакие не помогут, ты теперь колоться будешь. Скоро ты ко мне в могилу ляжешь рядом. И умер. И ее знакомый, его сестра нашла меня. Я ее сопровождала. Я сопровождала сюда, приезжали. У нас колесо новой машины отлетело. Гром и молния, что только не было по дороге. Она говорит, Валечка, если ты была за рулем, ты поняла, что за 4 колеса нас держат. Не пускают. Мне страшно. И мы молитвы кричали в небо. Мы кричали молитвы в небо, потому что у нас машина не ехала. И когда батюшка ей сказал, вы здоровы. Она говорит, батюшка, вы не поняли. Она говорит, это вы не поняли. Вы здоровы. Идите в другую клинику, сдайте анализы. Она сдала, и с сегодняшнего момента, вот с этого
уколы не делать. Она несколько уколов сама себе какие-то уколы делала. Ну, что для здоровья в связи с этой болезнью. Она мне говорит, что мне делать? Я говорю, ты веришь батюшке? Говорит, через тебя, Валя, верю. Через тебя я ему верю. Потому что я ее первый раз вижу, я не знаю, как мне относиться к этому. Но она уколы не стала делать и сдала анализы. Нету. По вере нету. Нету, понимаете? Нету. И много случаев. Я вот просто такие случаи. Конечно, лечебница. Конечно, не принимать. Ну, у меня-то тоже. Я вот к нему через нас 6 человек со СПИДом проходило. И мы все приезжали к нему и так далее. Из 6 я только 2 не знаю где, а 4 отменили диагнозы. Вот. Либо они были, ну, в общем, отменили, и все, мы же не знаем, люди же приезжали. Да. Да. Пошли, сдали анализы, и все. Но я так думаю, если бы она не поверила и стала бы колоться, тогда было бы бесполезно. Я так поняла. Это уже другой вопрос. Наверное. Ну, это может быть. Может не быть, мы не знаем, да? Ну, в принципе. Но много перевозила. Ну да, сначала автобусами большое количество, да, иногда 2 раза в неделю я поездила. И говорят, вот как у меня хватало сил, понимаете? Я заканчиваю объяснять людям, помогать писать письма, батюшка сказал, вы напишите все, что вам на потребу, а 1-2 задайте вопрос лично. И положите мне там, почтовый ящик. Я им помогла писать. Я заканчивала, как только началась уже литургия. Все уже отдыхали. Я не спала Я практически вообще не спала. У меня сил, Господь такие силы давал. Через 2 дня я опять ехала. Потом кому-нибудь еще надо сопроводить. Ну, с мужем-то все нормально? Ну да, он понимает. Что ездишь? Да. А то может ропщет. Ну, и было такое, конечно, было. И приходилось иногда не ездить, как мой батюшка сказал. Самое главное мир в семье. Он сказал, самый главный мир в семье. Ну, приходилось не ездить, иногда и в храм приходила, не ходила. Но ты в другие ходишь в храмы? Конечно. Ну, здесь не секта? Да вы что? Столько людей. Батюшка привозил из Вильнюса или из Кануса, я не помню, с Прибалтики, 2-этажный автобус. Священник привез свои пасты. Они вышли наряженные. Мы переоделись там в автобусе. Это вот, я до сих пор это помню. Вот, это как все, кто можно приехать, привезти детей, паству. 2-этажный автобус. Сюда ведь много священников возили. Отовсюду. Да, Воронеж, Тамбов, это вот очень хороший довод. Воронеж, Священники все. Священники привозят, да. Священники привозят свою пасту, да. И это не один автобус. Я просто, это по впечатлениям, с такой дальней дороги, а они такие радостные, веселые. Батюшка им же рассказал, а батюшки никуда не пришли. Деточки в беленьких одеждах, с бантиками. Не, вот было бы видео заснять, потому что это вот необыкновенно, как будто, знаете, ангелы спустились. Приехали до батюшки, 2-этажный автобус. Детей было очень-очень много. Воды попить ты как? Вот. Так что очень много. Ну, Какая секта? Да. Нас называют здесь сектой. Да. Но это кому кто-то завидует, батюшке. Батюшка, это похоже на зависть. Раз вы так говорите, это похоже на зависть. Почему? Потому что тот, кто назначил на него гонение, он не понимает, что он делает. Хотя бы побыл бы здесь сутки. Ну, как раньше у нас. Скрывайся, сутки здесь побыл. Им кажется, он сидит, ничего не делает. Они привозят ему деньги и уезжают. Они же думают, что сейчас мы его отставим, а деньги ну так вот и я им будут оставила привозить. телефон, я их сопровожу. Да, и я попрошу батюшку благословения, чтобы он оставил. Я просто с ними побыла, пожила, да. Вот. У них отпадет это желание. Это какой-то заказ, какой-то. Какая секта? Да вы что? Как секта? Нас назвать сектой? Батюшка нас учит любви. Вы понимаете, он как-то... Моя в семье разошлась. Я много чего не понимала, недопонимала. А он нас учит. Нас, женщин, вот здесь. Я только здесь увидела. Мужчина справа, женщина слева. Мужчина вперед. Мы из их ребра. Наш муж, наш царь, наш пастырь, мы должны слушаться. И если что-то говорит не так,
Это как-то Господь нас через мужа смиряет. Через мужа смиряет. Но мы же это поняли, не я только одна, многие это поняли. Многие поняли. И говорят, вот только здесь мы научились правильно общаться со своими мужьями. Как в секте учат ссориться с мужьями, отнимайте семью, уносить и так далее, увозить что-то там наверх, секты. А он нас учит жизнь правильно. Наоборот, объединяться. Объединяться. А не разделяться. Не разделяться, любить друг друга, любить семью,